Харлей мы доделали. Сейчас я готовлюсь к выдаче мотоцикла. Мы его полностью отмыли, отполировали, очистили весь хром и положили на него керамику. Мотик стал выглядеть, ну что там, бомбически просто он стал. Кому интересно посмотреть фотографии до-после, увидеть все процедуры его работы и сколько это стоит, переходите в телеграм-канал, подписывайтесь, смотрите и следите за нами. Всем хорошего дня, мы работаем.